фигурном катании я, наверное, не ошибусь, тем более все мы с вами видели и болели, как следили за нашими ребятами в соревновании танцевальных дуэтов. Сегодня был представлен короткий танец и традиционно в танцах, особенно в короткой программе, обошлось без каких-то неожиданностей. Главные фавориты Мэрил Дэвис, Чарли Уайт из Соединенных Штатов Америки получили наиболее высокие баллы. Следом за ними расположились канадцы Тесса Вирчу и Скотт Мойер с отставанием в 2,5 балла. Ну и приятно, что третьими идут Елена Ильиных, Никита Коцалапов, тоже с небольшим отставанием, в 5 баллов от первого места, в 3 балла от второго. Пятые наши Екатерина Боброва и Дмитрий Соловьев. И еще одна российская танцевальная пара Виктория Синицына, Руслан Жиганшин, которые очень неплохой прокат продемонстрировали, были им довольны, заняли место 16. Впрочем, все оценки дали сами фигуристы в интервью Андрею Журанкову. Танцы сейчас, сегодня, насколько жестко смотрят каждое ребро? Во-первых, это Олимпийские игры. Здесь уже будут судить не просто вот, нравится, не нравится, да, поставить какой-то уровень. Здесь будут следить за малейшей вот этой вот, там, где-то поменял ребро, где-то зубец, и все. Это уже ты можешь сказать до свидания, и на пьедестале уже стоять не будешь. Но я считаю, мы сделали хорошую работу. Если у нас что-то не получилось, то это, наверное, совсем немножечко. То есть совсем какая-то вот ерунда, из-за которой вот нам поставили такие оценки. Шикарные костюмы, а прокат? Прокат тоже шикарный. И хотим в первую очередь сказать огромное спасибо за эту поддержку, за заряд положительной энергетики, помогающей нам. Все сегодня было очень здорово. Мы чувствовали прилив сил и чувствовали, что все получится с самого начала сегодняшнего дня. Очень был умный, в то же время легкий прокат сегодня. Я очень доволен, как сегодня все получилось. Я полностью согласна, и ощущения на самом деле переполняют, потому что очень хорошие баллы, и катались действительно легко, эмоционально, и эта поддержка, которая здесь присутствует, даже когда наши ребята, Катя с Димой, катались до нас, слышно было в раздевалке, как топали, прям как будто бы пол сейчас обвалится над нами в раздевалке буквально, но это невероятная живая энергия от людей. Потрясающее ощущение. После проката напомнили мне Тессу со Скоттом в Ванкувере, когда он ей сказал «thank you very much», а сейчас, по-моему, мне показалось, Лена сказала «спасибо». Был такой или нет? Да, я поблагодарила Никиту вообще просто за то, что он есть, и это моя вторая половинка, которая вообще просто за то, что мы сделали этот прокат, без него бы его никак не получилось, просто поблагодарила.